Почему ваш дешевый ремонт стоит дорого? Давайте разбираться. Потому что скотч, блядь, за 1000 рублей. Реально? Да, реально. Мастера-профессионалы. Хотим убрать визуальный шум и сделать все скрытым и незаметным. Угловая конструкция, открывающаяся целиком цельной плиткой. Не забываем также про плюшки в виде фильтров, системы защиты от протечек, проточного водонагревателя и красоты исполнения. Придется доплатить. Не хотим, чтобы блоки кондиционеров висели на стене. Канальное кондиционирование. Доплатите. Все мы не хотим слышать соседей. Шумоизоляция стен, шумоизоляция потолка, шумоизоляция пола. Доплатите. Если вы хотите заранее просчитать все расходы, обращайтесь к нам.